На нашем макете будет представлен вагонопрокидыватель системы ВРС, который служит для разгрузки вагонов с углем. Модель была создана при помощи современной технологии печати фотополимера на 3D принтере. Изначально модель создавалась на компьютере в 3D формате. Файлы передавались на принтер, происходила печать деталей. А после печати происходила собственно сборка модели. Вагон поступает при помощи манерового локомотива вагона вагонопрокидыватель. Оператор включает систему захвата вагона. Вот так вот специальные прижимы держат вагон, чтобы не катился и не падал. Следующим этапом оператор начинает, собственно, само опрокидывание. Прокидыватель вместе с вагоном опрокидывается, уголь высыпается, включается все в обратную сторону. система захвата отпускает вагон и маневровый локомотив его забирает. В данном месте макета у нас будет находиться электростанция угольная, которая вырабатывает электричество. Собственно, в этом месте мы должны привозить уголь для того, чтобы электростанция работала этот уголь после того, как его привезли на вагонах, должен разгружаться. И для этого, собственно, у нас будет стоять вагоноопрокидыватель. стоять он будет в этом месте. Привозиться уголь будет из места добычи, то есть из шахты. Шахта у нас будет находиться в другом месте. На шахте будет стоять угольный бункер, в который актеры будут складывать запасы угля, уголь будет храниться в бункере. Вагон при помощи маневрового локомотива подается под загрузочную рампу. Загрузочная рампа опускается вниз и открывается задвижка. Происходит загрузка. В это время маневровый локомотив проталкивает вагон. Задвижка закрывается, рампа поднимается. И локомотив толкает вагоны дальше.